Зай, ну рано еще. Кому как понятно. Куда ты полез, землеройка, а? Нет там тоннеля, некуда тебе идти. Привет. Привет. Че не спится? Это был не риторический вопрос. Это было вполне серьезно. И требующий ответа. Посмотри хоть на меня-то. Ну туда ты зачем пошел? На спать. Насяж. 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 Класс, а? Давай еще поспим, а? Ну, прям 7 минуточек. Ну, 7. Давай. 7 минуточек. Месик спать и Сашик спать. 7 минуточек, блядь. Давай, ложись. Блин. Па, отпускай. Там такое. Все, дуй отсюда. Давайте тогда. Тебе и сказал, дуй. Можешь лежать, иди ходи, но не здесь. Научишься лежать, приходи. У меня хорошо получается. Я еще посплю, Масюшка. Ну что это за кот такой? Сам себя тогда поглажу.